В районе дач, это ориентировочно 435-436 километр, было совершено ограбление путем разбития стекла на автомобиле Nissan Micro темного цвета. Получив эту информацию и якобы автомобиль, который, с которого лица совершили это преступление или правонарушение, остановились в районе рынка Чайка и переставляют госномерные знаки. И было принято решение. Доложим на дежурную часть. Мы выдвинулись в сторону рынка Чайка для обследования территории выявления данного автомобиля, а точнее Mitsubishi серебристого цвета, девятом кузове. Э, при движении в сторону города Киева э, нам навстречу из-за бетонного парапета автомобиль схожий с вышеуказанным последовал в сторону города Одессы, о чем было сообщено на СП №2. Поняли, что автомобиль развернулся в обратном направлении и начал двигаться по встречной полосе было принято решение развернуться, двигаться в сторону города Одессы. Увидев автомобиль, движущий нам навстречу, он резко повернул в левую сторону и ушел в лесопосадку, где данный автомобиль застрял, и лица, находящиеся в нем, в рассыпную выбежали в лесную чащу. Один из убегавших уже был задержан непосредственно в лесопосадке. Двум другим удалось скрыться. Розыск их продолжается. Ну и на место, естественно, была вызвана следственная оперативная группа ну, и пострадавших. Машина находится. Добрый день, что вы можете рассказать по данному, что произошло с вами сегодня? Почему вас задержали? я его и поймал. А один где-то так пошел, второй вот так. Кто, кто еще выпустил? Их трое было. А варил... Водитель побежал вот туда. Саня.